Здравствуйте. Меня зовут Чернов Александр Владимирович, руководитель ветеринарной клиники МДЛ. Сейчас мы проведем операцию лапароскопическую, аварии ткания у собаки с помощью приборов, предназначенных для выполнения лапароскопической аварии ткании у собаки через один порт. Так называемая техника одного порта лапароскопическая. Начинаем операцию. С помощью лезвия номер 11 в области пупка делаем разрез длиной 1 см. Это нам нужно для того, чтобы потом в этот разрез ввести таракан. Берем иглу вереша и вводим ее в этот же разрез. Затем начинаем подавать углекислый газ в брюшную полость. Брюшная полость начинает раздуваться. Вот, обратите внимание. Брюшная полость раздувается. Она будет раздуваться до создания в ней давления 14 мм ртутного столба. Чтобы понять, какое давление в брюшной полости у животного сейчас, нам нужно посмотреть на электронный инсуфлятор. И по нему мы сразу же поймем. Но можно даже визуально понять, что сейчас давление уже достаточно высокое. Мы ждем до 14 мм ртутного столба. И сразу же готовим 10-миллиметровый таракар. 10-миллиметровый таракар мы вводим как раз в то место, которое приготовили. Вкручивающимися движениями до появления звука характерного выхода СО2 из брюшной полости. И следом сразу же вводим, подключаем шланг для подачи СО2 к этому таракану. Итак, все, у нас сейчас подается в брюшную полость СО2, введен таракан. И сейчас мы начинаем, собственно, саму операцию. Берем лапароскоп с рабочим каналом, сразу же подсоединенным к осветителю. И головкой видеокамеры. Не забываем перед тем, как начинать работать, сделать баланс белого и черного. Для этого наводим на марлю простую и нажимаем баланс белого и черного. Да. Все, баланс создан. Вводим лапароскоп в брюшную полость, при этом понимаем, что у нас лапароскоп будет запотевать все время. Нам нужно какое-то время, чтобы прошло, чтобы лапароскоп не запотевал. Для этого просто нужно подождать буквально несколько секунд, и лапароскоп согреется. Есть методики, когда лапароскопы согревают в физрастворе перед операцией. Наводим резкость. Все, отлично. И сейчас наша задача животное повернуть чуть на бок. Чуть-чуть буквально, все достаточно. Находим, где у нас должно быть яичник. Яичник находится на каудальном полюсе почки. Вводим зажим Бэбкока. С помощью него находим яичник. Вот она, почка. Она еще была.
чуть-чуть поворачиваем еще животное. Находим матки, осматриваем вот такими движениями интересными. И сейчас нам нужно подвешать проб яичника. Подвешиваем с помощью прошивной лигатуры. Очень просто. Прошивая брюшную полость и подвешивая тем самым яичник. Убираем зажим Бэпкока. Контролируем. У нас роб матки натянут, мезометрий натянут. И видим подвешивающую связку яичника, видим сам яичник. Вот он, сам яичник. И сейчас наша задача выполнить его лигирование. Мы будем его коагулировать и резать с помощью горячих ножниц. Вводим через рабочий канал манипулятора и с помощью педальки калькулятора сейчас будем работать горячими ножницами. Горячие ножницы начинают коагулировать. Первым, что я делаю, это выхожу на сосуд яичника. Прохожу к подвешивающей связке яичника, коагулирую и сразу же режу. Подвешивающую связку яичника мы пересекаем тем самым. И сейчас наша задача яичник уже убрать. Осталось последнюю связку насечь. Ага, все отлично. Сейчас осматриваем место. Кровотечений нет. Все сухо. Отлично. Сейчас наша задача взять зажим Бэпкока, тот же самый, и подхватить яичник, лигатуру там срежь. Подхватываем яичник, помощник убирает лигатуру, и мы подтягиваем яичник уже в полную, в сам проактар. Сейчас убираем проактар, убираем проактар, и собственно сам яичник, вот он. Вот он сам яичник, убрали.
опять вводим трактор в брюшную полость. Можно уже в этот раз без скелета. Вводим без скелета и включаем опять инсуфляцию. С одной стороны мы выполнили удаление яичника. Сейчас нам нужно перейти на другую сторону, при этом животное повернуть на другую сторону также. Сейчас же мы это сделаем. Мы перешли на другую сторону, и сейчас нам нужно удалить, соответственно, левый яичник. Для этого мы берем наш лапароскоп и вводим его через трактор в брюшную полость. Необходимо визуализировать каудальный полюс почки. И рядышком находится яичник. Вот что мы сейчас и делаем. Берем зажим типа веб-кака. Отодвигаем петли тонкого кишечника. Находим яичник. Берем за яичник. Подтягиваем его к брюшной стенке. Берем прошивную лигатуру и под контролем зрения накладываем эту лигатуру, подвешивая яичник. Подвешиваем яичник в брюшной стенке, также под контролем зрения, подвязываем, чтобы он нам не мешал. Лигатуру отрезаем. Убираем зажим типа веб-кака. Тем самым у нас получается яичник также подвешен вместе с рогом матки мезометрием. И сейчас мы с помощью зажима и коагулятора горячей ножницы выполняем коагуляцию и разрезаем, выделяем яичник. В этот раз я начинаю с рога матки. Можно начинать сразу же с сосудов. Вот сейчас я перехожу к сосудам. Коагулирую и режу. Мы сдуваем брюшную полость, выводим остатки углекислого газа для того, чтобы потом не было дискомфорта выраженного, и накладываем пару швов на апоневроз брюшной стенки.
Кожную рану заклеиваем специальным адгезивным клеем. Все, получили очень маленький разрез и выполнили достаточно непростую хирургическую операцию. Спасибо за внимание. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. I walked in town on silver spurs that jingled too. A song that I had only sang to just a few. She saw my silver spurs and said, let's pass some time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine. Strawberries, cherries, summer wine is really made from all these things. Take off your silver spurs and help me pass the time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine. My eyes grew heavy and my not speak. I tried to get up, but I couldn't find my feet. She reassured me with an unfamiliar line, and then she gave to me more summer wine. Oh, summer wine. Pierwszy promień rzuci smugą na ściany, niech was tulą w ramionach Orfeusze pija. Płyną gwiazdy jak stulecia, nas petarangły rozwiesza na tańczące. Wyrzucam
drzewa jak struny. Czy to śpiewa Orfeo, czy to drzewa tak szumią. Na wystawę w drogerii czarny kot cicho wraca. Zanim kogut zapieje, musi wtopić się w zapach. Rzeka szemrze pod mostami, znikł już szary cień latarni. Wchodzą ludzie do kawiarni, na ulicy zwykły gwar, a wiatr tańczy w ulicy. Все будет хорошо, надо себе сказать. Пора, пора, пора бежать. Вставай, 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 доброе утро. Открой свои глаза, это не трудно. Все будет
легкий ветерок дует из окна. Впереди всех нас ждут дела. Просыпайтесь, города, утро, красота. Легкий ветерок дует из окна. Впереди всех нас ждут дела. Просыпайтесь, города.
повітря гагу, де мову лею, за журном пости жодного фонтан клюю, кумати ляшене, я окотру до діг, у неї отоб'ю, трава мені на сір, покладу я компрес, подєба дереву, то дуже-дуже стрес, забуглею в траву, лізе плюгавий дід, прані би до мене, ля паса дай швабра, коли нас дожене. Ля паса дай швабра, оля-ля, коли нас дожене, оля-ля. Ля паса дай швабра, оля-ля, коли нас дожене мене. Шосте в долину, ото поля кордон, погляну на небу. Душу немов пітона, то серпом пожну, то не моя ножа. Покину я тебе, гірше за тебе чай, чорпа мене шкрабе. Оля-ля, гірше за тебе чай, оля-ля, чорпа мене шкрабе. Оля-ля, гірше за тебе чай, оля-ля, чорпа мене шкрабе. Is this thing on? Word. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. Oh, shit. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Cause you know I'm high as fuck. Young and wild. Keep that in there. So what? I keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking gray. You know what? It's like I'm 17 again, peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy, irrelevant. Selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, four blunts like Khalifa. Put the weed in so the chain. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Even care, cause if me and my team in here, it's gonna be some weed in the air. Tell them Mac, blowing everywhere we going, and now you know when I step right up, get my lighter so I can light up. That's how it should be done. Soon as you thinking you're down, find how to turn things around. Now things are looking up. From the ground up, pound up this Taylor gang. So turn my sound up and mount up and do my thing. Now I'm chillin', fresh out of class, feeling like I'm on my own and I could probably own a building. Got my own car, no job, no children. Had a SAS project, me and Mac killed it. THC, MAC, DEV, HD3, hi, it's me. This is us, we gon' fuss and we gon' fight and we gon' roll and live on. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah, roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So we just roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So up, we get drunk. So up, we smoke weed. We're just having fun. And we don't care who sees. So up, we go out. That's how it's supposed to be.
вспорола весне брюх. Короткий нож ночей вынула, соловьиной спицы проткнула ух. Собрало на горле пальцев золото, душит сон в самом начале. Проснулся, уберу в кобуру сердце холода, ржавеющие печали. Лопнет лето зеленая кожа, сверкнет глубиною цветочная рана. Станет смерть еще на один лепесток моложе облетающего тюльпана. Я пью из одуванчика вино в раю. Себе
свое начало. Здесь мое имя, буквой я кричал. Больше нет ни веры, ни любви, ни мира, ни войны, лишь только мы, лишь солнце, свет. Давно золото
огни, а мне все равно. Есть глаза дни, их искал давно. Сосен и березовых волос коснулась осень. В магазин я не хожу, есть картошка. Из друзей со мной одна только кошка. По телевизору женщина в костюме говорит про погоду в Батуми. Девочки в волнах, мужчины в панамах, все в неоновых рекламах. По телевизору женщина в костюме, а я в сыром и темном трюме. Вопрос, вопрос, не моя картина, я один. А где же Нина? Я с балкона погляжу на природу. С дома я не выхожу больше года. Мне пришли типандеролью в гармошку. Мы споем вам про любовь, я и кошка. По телевизору женщина в костюме говорит про погоду в Батуми. Девочки в волнах, мужчины в панамах, все в неоновых рекламах. По телевизору I'm not afraid to die.
Don't do more.
birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean? Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. I walked in town on silver spurs, the jingle too, a song that I had only sang to just a few. She saw my silver spurs and said, let's pass some time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine. Strawberries, cherries, summer wine is really made from all these things. Take off your silver spurs and help me pass the time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine.
Здравствуйте, дорогие друзья. Меня зовут Чернов Александр Владимирович. Я научный руководитель ветэндошколы Карл Шторц в России. Ваше внимание представляется клинический случай, демонстрирующий методику выполнения лапароскопической стерной биопсии печени и поджелудочной железы у собаки. После диагностической лапароскопии манипуляционный порт используется для введения биопсийного щупа. В данном случае выполняется краевая биопсия правой медиальной доли печени. При этом после того, как мы укусываем участок печени, мы его коагулируем с помощью биполярного манипулятора. Под контролем зрения нужно добиться отсутствия сколько-нибудь значимого кровотечения. После этого мы обнаруживаем нисходящий отдел 12-перстной кишки и пролегающий вдоль нее правую долю поджелудочной железы. Она является объектом нашего интереса. Собственно, мы уже определяем визуально увеличенную гипертрофированную ткань поджелудочной железы. Сейчас мы с помощью биопсийного щупа попробовали ткань поджелудочной железы, но это не получилось. Для менее травматичного удаления кусочка ткани мы дополнительно ввели манипулятор. После этого выполнили биполярную коагуляцию. Всего вам доброго, до новых встреч! Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Чернов Александр Владимирович, я научный руководитель ветэндошколы Карл Шторц в России. Ваше внимание представляется клинический случай, демонстрирующий особенности выполнения лапароскопической биопсии поджелудочной железы у собаки. Сейчас я поднимаю нисходящий отдел 12-перстной кишки для того, чтобы визуализировать правую долю поджелудочной железы, из которой следует брать биопсию. Биопсийным щупом диаметром 5 мм я выбираю удобное место, как можно менее снабженное сосудами, и кусаю ткань поджелудочной железы, при этом покручивая по своей оси, я буквально в смысле выдергиваю кусочки поджелудочной железы. При этом моя задача визуализировать место биопсии и при продолжающемся кровотечении из места травмируемого я выполняю коагуляцию, в данном случае биполярную коагуляцию. После выполнения этой манипуляции я осматриваю это место на предмет продолжающегося ли кровотечения. При отсутствии различных проблем я заканчиваю процедуру. Спасибо большое за внимание. До новых встреч.
when my life is done and I count my sins, I'll be standing on a cloud yelling loud, having doubts, shouting please just let me in. And when the judgment comes, the wise men they say, pack your bags and your soul, headed south to a party in a much, much warmer place. So I light up a smoke, trying hard to cope, living day to day. Party hard, now I'm scarred, travel far, always dipping in and out of the fast lane, yeah. See you drink too much, blazing trees like wildfire. And now I'm standing on the edge, both sides of the fence, and the life that I'm living got me so, so tired. When my life is done, and I count my sins, I'll be standing on a cloud, yelling loud, having doubts, shouting, please just let me in. And when the judgment comes, the wise men they say, pack your bags and your soul, headed south to a party in a much, much warmer place. I tried to be a good man, because my father, he told me so. He said, your name is your word is your name. Just dust the dirt off your shoulder and know, don't be sad, because you're not alone. You got the juice to make it happen, quit your jawing, quit your slacking, cause it's time to get up, and it's time to go. Comes, the wise men they say, pack your bags and your soul, headed south to a party in a much, much warmer place. When my life is done and I count my sins, I'll be standing on a cloud yelling loud, having doubts, shouting please just let me in. And when the judgment comes, the wise men they say, pack your bags and your soul, headed south to a party in a much, much warmer.